наш поход снова продолжим. Хочу поблагодарить своих хороших друзей Марию Листой и Дмитрия за отлично проведенную стоянку. Naghanakay kag Сицилio. Ну все, мы двигаемся к экватору. Кстати, вот таким образом местные детишки провожают только российские корабли, потому что когда мы в порту, они сыты и довольны. В общем, как-то так. До свидания. Gentlemen, please quit. I send the message to my friends and need a silence.